Петя, ты проснулся? Куда мы сегодня едем? На Египет. А сколько сейчас время? Ты что, спал? Вещи готовы. Мы сегодня стоим в такой очереди. Мы летим в Египет. Оля, ты первый раз летаешь, ты знаешь? Я умею летать. Доброго ранку. Безопасного выхода. Всем привет! У нас скоро будет вылет. Класс! Закінчилася наша повітряна подорож. Будь ласка, переконуйтесь в дотриманні. Зараз на безпеки польоту.